خی زلفی پریشانیگ قربان اولم جان سنا قربان اولم چشمیم از دولب و خندانیگ قربان اولم آفتابی روی تابانیگ قربان اولم خدیشم شاد و خرمانیگ قربان اولم یار سنا قربان اولم جان سنا قربان اولم کوزین چشمای نور برقرب آینه دی سینه یوسفی کرنور احسان درد و فراوی من جانم با حضور یک نزاکت ایچده سین که بدونامی دور من سنی چاکی گربانی قربان اولم یار سنا قربان اولم
Yurtdoshlar. Ленчик, у нас все нормально? У нас все шикарно, говори. Да, что-то пропадало, поэтому.
Ну что ж, сегодняшняя передача у нас посвящена, я сейчас начну на русском, а потом уже мы перейдем на узбекский язык. Это потому, что сегодняшняя передача у нас посвящена великому певцу, сладкоголосому Рустаму Хаджимаметову, поэтому мы запишем эту передачу, чтобы она осталась в истории. Ассаламу алейкум, хурматли юрдошлар, азиз дослар, бугун 22 октябрь, пайшамба. Нью-Йорк вақты білән есі саат 12-дан 13 дақиқы өтті. Ва эфир толқыларыды Позитив Пласт ТВ радиосының өзбек тілідегі Чын ділдан деп номланген дастуры. Ва дастурны дайымгедек камины Шахноза Ахмад, Укеджаным Умиджан Шамс, диджейлік пультады есі Леонид Ильябаев боладылар. Умиджан, ассаламу алейкум. Avvalo assalomu alaykum Shahnoz opa, assalomu alaykum hurmatli radio tinglovchilarimiz. Barcha-barchangizga bugungi kun muborak bo'lsin. Kuningiz xayrli o'tishini tilagan holda bugungi dasturimizni boshlaymiz. Hali Shahnoz opam rus tilida aytib o'tdilar, bugungi dasturimiz oramizdan bevaqt ketgan o'sha ustozimiz Samarqandimizni Zabardast hofizlaridan biri bo'lgan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Rustam Hojimuhammedov haqida suhbat quramiz bugun. Rahmat Umidjon. Taqdirim shu ekan. Ey azizlarim. Boshqa yo'llar tutdi umrimiz. Ayrilik ekan. Endi taqdir yo'limiz. Jon omonat ekan. Binxona ekan. Xotirlamoq uchun fursat ajrating. Yodingizdan mutloq o'chmayin. Yoddan chiqarsangiz zahmat yutadi. Tez-tez eslasangiz ruhim quvnaydi. Hayotdan ko'z yumgan do'stlarimizning xotirasi doim qalbimizda. 18 oktyabr kuni xalq sevgan, xushovoz xonanda, dilkash, ochiq ko'ngil va mehribon do'st. Xushchaqchaq, bolalardek beg'ubor inson, betakror ovoz sohibi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Rustamjon Hojimametov 51 yoshga to'lgan bo'lar edi. Menga afsus, qatorimizdan bevaqt xato bo'ldi. Nafaqat o'zbekistonliklar, balki Rustamjonning san'atini sevib, qadrlaydigan turli millat vakillari uchun ham og'ir judolik bo'ldi. Mana 6 oy bo'pti-ki, Rustamjon haqida gapirsam, yuragim ham qayg'uga, ham faxrga to'ladi. Albatta shunday inson bilan ham nafas bo'lib, zamondosh bo'lib yashaganimdan faxrlanaman. Shunday do'stim, biz do'stadik deyishdan faxrlanaman. Lekin shu insonni bir etak orzulari, ushalmagan orzulari qolib ketganidan yuragim achinib qayg'uraman. Rustam Hojimametov bugun bizlar bilan hozir shu studiyada, menimcha hozir shu studiyada bor deb o'ylayman. Hech ham odam ishongisi kelmaydi, to'g'rimi Umidjon? Xuddi shunday. Men o'ylaymanki, 6 oy, to'g'ri aytasiz, 6 oy ichida men o'ylaymanki, hozirgacha ishongim kelmaydi. Hamisha biz bilan birgalikda. Agar ko'rishish shu pandemiya bilan ko'rishish nima deydi? Kamroq bo'lib qolgan bo'lsa ham, lekin o'ylaymanki, hamisha bizani dilimizda, yuragimizda bir-birimiz bilan kam ko'rishib turgan bo'lsak ham, baribir qanaqadir qattadir hozir ashlu kuylayotgandek, qattadir gastrolda yurgandek his qilaman. Ijtimoiy tarmoqlarda ham hamma joyda ustozimizning videolari, kuylagan qo'shiqlari yangrab turibdi. Xuddi hozir ham yonimizda
qo'shiq ijro qilib yurgandek shunaqa holat his qilinyapti hozir kunda ham. Ilohim joylari jannatdan bo'lsin. Yuragimizda mangu yashaydigan inson. To'g'ri aytasiz. Rustamjon Hojimametovni bugun sizlar bilan birgalikda yodga olishni ahd qildik. Zero xotira hamisha muqaddas, inson qadri esa azizdir. Agar ijozat bersanglar, hozir Rustamjonni yana bir qo'shiqlaridan qo'ysakdi, sizlarga shunaqa betakror ovoz sohibini yana bir etiklarni jimirlatib eslatsakdi, uni bu insonni oilasi bilan ulanishga, jonli muloqotga ulanishga ahd qilganidik va opajonlari, jigarlari, Davron va Hakim opaga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz, rozilik berganlar uchun. Hozir Samarqand bilan ulanishga harakat qilamiz va Лёнядан ильтимос кып каламыз. Лёнечка, можно будет еще одно видео поставить, пока мы постараемся соединиться с Самаркандом. Сегодня его старшая сестра дала согласие выйти в прямой эфир. Вот, и пока мы будем соединяться с Самаркандом, можно будет нашим слушателям еще одно видео Рустама Самарканды поставить. Я как раз вот сейчас с ними на другой линии. А, да, получается соединиться? Одну секундочку. Если получится, то можно будет видео попозже поставить. Пока говори. Ой, говорить можно так много. На самом деле, я думаю, сегодня нас смотрит не только узбекская диаспора, не только иранская диаспора, таджикская диаспора. На самом деле, Рустамджон Хожимаметов пел на таких языках, которые слушают не только восточные люди. Он пел на иранском, на таджикском, на азербайджанском, на турецком. Умиджон, ман исимдан чыгарган тилларымды сиз кошсоңуз болот. Сиз ам жүдө көп иштегенсиз Рустамжон менен. Тем туура турк тилларында көпрок кошуктар күйлөрдү. Рахмалы устазыбыз. Ошо сиз айткандай Иран o'sha fors tilidagi qo'shiqlari juda ham xalqimiz sevib tinglashardi. Keyin o'zbek maqomlarini ham juda ham bir maromiga yetkazib ijro qilardilar. Shu maqom qo'shiqlarini juda ham sevib tinglardi xalqimiz. Rustam Hojimametovdan. Voy, Rustamjon haqida gapiradigan bo'lsak, juda ham gap ko'p. Haqiqatan bir betakror, nafaqat ovoz sohibi. Men o'ylaymanki, umuman Rustamjonni tanigan insonlar hozir meni gapimga qo'shilishadi. Menimcha, faqatgina ovozi bilan emas, balkim nima deydi, xarakteri bilan umuman boshqacha inson edi. Insongarchiligi bilan ham, xarakteri bilan ham juda ham bir ajralib turadigan inson edilar. Hech kimga o'xshamasdi, to'g'rimi? Hech kimni ko'nglini qoldirmasdi, hech kimni xafa qilmasdi. Nima desam, hammani kayfiyatini, ko'nglini ko'tarishga harakat qilardilar. Qani bos, seni navbating. Bos ukam deb qo'llab-quvvatlardilar doimo. Haligacha hech xayolimdan ketmaydi bu holatlar. Juda ham bir beg'ubor inson edilar. Rustam aka. To'g'ri aytasiz. Лёнечка, что у нас? Шахночка, ты знаешь, у нас сейчас все это в процессе. Да, да, но мы у нас можем принять звонок. Да, вот если хочешь, мы можем принять звонок. Конечно, и, конечно. Да, конечно. И ты знаешь это от кого? Пока не знаю. Нет? Нет, пока. Ну, это будет сюрприз. Хорошо. Человек, который очень тесно работал с Рустамом. Угу. Сейчас, секундочку. Все, у нас Самарканд на связи. Ой, как хорошо. Сейчас посмотрим. Угу. Please leave your message for. Не получилось. It's okay. Ничего страшного. Да, итак, Самарканд у нас на связи, можешь ее приглашать, она тебя слышит.
Хаким Ападжан, ассаламу алейкум. Пусть телефон, скажи, отключит. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, Шахнозы. Шахнозы, он когда есть яхшим сэ, саламу ларзи яхшим. Рахмат, сызы курганым задачута, ям хурсамызы. Сан шляп юрп сламы. Рахмат, Аллахи шкур. Хаким Ападжан, бзы блан, Аллахаги чықшки розыли бергенізге, сыздан жуды ям миннат дармызы. Сызы курып, Рустамчаны курган дей бу ама, хозыр очығы. Шахнозахон, авалан бор, бу передачыны ташкил еткенлариз үчін хамаларызге кәтті миннат дарчылик билдираман. Hozir ki paytda ham g'ururliman. В данный момент мне тяжело говорить об этом. Albatta, albatta. Или же я горжусь тем, что у меня такой брат. Что он нашел свое место в сердцах миллионов. Мне больно то, что сейчас его в данный момент физически нет его. Но я надеюсь, что он будет... Он и его песни будут жить очень долго в наших сердцах. Я вот, у меня была надежда такая, что он где-то на гастролях, он где-то поет, он где-то, а то, что мы его вот сейчас перевезли в Самарканд, мы здесь его похоронили, и я отняла у себя эту надежду, что Рустам где-то жив. Хаким Ападжан. Извините, что я вас перебиваю. Рустам Джан жив. Он будет всегда жить с нами. Хозер, он, хозерам, да, хозер, да. Шиттеле, хозер шитте студиду утрепле мазакалы. Я только сейчас... Вот, я вот теперь сейчас почувствовала, что я осиротела. Потому что он у нас был старший сын. Он у нас был вместо отца. Какие бы тяжести, какие бы трудности у него не были, он всегда был. У него было... кристально чистое сердце. Он был человек с большой буквы. Я не для того, чтобы он мой брат. Его миллионы так знают. Его знают все наши родственники, все знакомые. Вот кто знает Рустама Ходжимамедова, все знают, что он человек с большой буквы. Он очень позитивный, очень веселый. Он... Не знаю, вот нам его не хватает. Физически его нет, но он в наших сердцах. Вот с апреля месяца я никогда не слышала его песни, потому что у меня не хватало смелости, у меня не хватало сил. Сейчас я впервые на вашем эфире услышала его песню, которая была записана в 2008 году. Не знаю... Хаким Ападжан, ой, я понимаю, вам очень тяжело говорить. Я очень извиняюсь, я бы не хотела показывать. Ни в коем случае слезы, не извиняйтесь, ни в коем случае. Но очень, я никому, я не врагу. В принципе, у меня, у нашей семьи, у нас и врагов-то нет, потому что у нас семья, нас было 8 человек, и Рустам с Шавкатом. Как говорится, сейчас у нас в нашей цепочке нету два звена, два главных звена, которые мы, не знаю, мы были вместе сильными, мы бы вместе были, нам очень их не хватает. Нам очень их не хватает. Я не знаю, как даже быть, что... Я очень извиняюсь, извините, пожалуйста. Вообще не извиняйтесь, Хаким Ападжан.
Мы, конечно, разделяем ваше горе, потому что это не только для его семьи. Нафакат джигарларге, балки мауэли маки, турли миллят вакилларге, барча хам каспларге, хамам зэгэ огрждуали болды, леки ген мауэли маки, Рустамджан барбар бзэблан, калбымызады, юрэгимызады, хамиша юанымызады, Рустамджан кошыглары хич качан ульмиды, хамиша яшап келады. Умиджон, сіз білен сұрашмақчы еділі. Хакима Пачан. Авалу, ассаламу алейкум. Хакима Пачан. Сізді көрпіргенімізден бағайатты құрсамыз. Авалу, ұстазымыз Рустам әке, хеч қачан бізден қалбымызден өчмейді. Миллионлап мұхлисларыны юрегіде яшейділі. Сіз білен, енді бүгінгі сұхбатымызды көпірақ Рустам әке хақыды кішіні хайатлары хақыды. Енді сізділер барбылы bitta oilada yashagansizlar, katta bo'lgansizlar, jigaringiz har holda o'sha Rustam akani bolaliklari haqida, yaxshi fazilatlari haqida gaplar gapirib bersangiz, bizga ozgina qiziqroq, muxlislarimizga ham qiziqroq shaqida ozgina eshitsak sizdan. Men aytishim mumkin, Rustam У нас было такое детство, значит, Рустам был веселым, шустрым, но очень-очень, как вам сказать, он любил музыку с детства, вот у него любовь к музыке началась с того, что вот мы по соседству жили, царство ему небесное, Бахтёр Кожобиров. Вот он дайристом был, и он ходил на свадьбах, вот играли они это самое, и Рустаму было интересно, вот взять его дайру, вот это вот в футлярах, вот это вот сколько штук там их не было, хотя бы 5 метров до машины донести, вот, 5 метров до машины донести, и в это время, в этот период он играл на этих дайрах. И вот так вот у него пошло и поехало. Он что бы ни нашел, для него это была дайра, и он играл всегда самый и пел. В школе вот друзья, соседи, где бы Рустама не поймают, все просили, все в круг его брали, Рустам, идем пой. И он пел всегда веселые песни, шуточные песни, вот детские, вот это вот все. А серьезно, он учился в детской музыкальной школе. Кахраман Ака там у него был устозом. И потом армия, вот он школу закончил, в пединститут поступил. Джавот Пикака Козимов, вот его первый учитель, и кто его поставил на тот путь, что Рустам пел. И он первый раз, когда запел, он «Курбан-улам», вот это вот его коронная песня, он прославился этой песней, он жил с этой песней, и песня, мне кажется, жила с ним, потому что он ее исполнял от души, и он никогда не пел, он не любил петь под фонограмму. Там какие бы мероприятия ни были, он всегда говорил, что будет петь вживую. И всегда пел вживую. Shu gapingizga to'liq qo'shilaman. Haqiqatan hamma joyda faqatgina bandaji esimda bor qanaqadir konsertni so'ragan edim. Rustamjon, iloji bo'lsa mumkinmi birorta ashulalaringizdan, yozilgan ashulalaringizdan, menda bitta ham yozilgan ashula yo'q deganlar-da. Hech esimda chiqmaydi. Nu tam u yoqda shunaqa yomon apparatura, iloji bo'lsa konsert apparatura dabdala mumkinmi? Лучше брать язылган ашулы эстап, мана биттеям язылган ашулам юдыдлы. У него не было никогда готовых песен записанных, у него не было. Я помню, был конкурс устоза Ходжа Абдул-Азиз. Вот, я помню, он пел у нас в Самарканде, в театре Хамида Олимджон, по-моему, был концерт, конкурс.
теперь должен, объявили Рустама, Рустам должен быть выйти, петь. Так как там конкурс, вы сами знаете, что все это самое. Рустам только начал, там идет это самое, музыка там, все это самое. Рустам только начал, и почему-то отключился микрофон. Рустам даже не дал этому никакого значения. Он пел так, как мог. А потом, конечно, микрофон подключили. И в конце его выступления, и в конце этого конкурса Рустаму почему-то, я не помню, кто-то из жюри дал низкую оценку. Олмухон Хаитова, царство ей небесное, она вот так как дала по столу, сказала: «Йок, бубала, бу урынды хак иткяны имас». И там начали выступать, что, мол, там у него микрофон, там пятое-десятое. И кто-то в зале сказал: пусть заново поет. А потом Рустам заново запел эту песню, опять-таки, Курбанулам. И он, как говорится, ему дали первое место, а потом его пригласили работать. Он работал якохоном в этом... Филармония Узбекистана. И переехал в Ташкент. То, что он переехал в Ташкент, там Мухриддин Халиков очень даже... Худа Рахмат Калсен. Он во всем, во всех, вот все, что вот... Человек приехал с Самарканда в Ташкент, сами понимаете. Двое детей, жена... все начинается с нуля, и Мухриддин Халиков, вот царство ему небесное, всю поддержку, вот всякую поддержку. А потом как-то был, после смерти Мухриддина Халикова, в Ташкенте как-то был концерт, приехал иранский певец Анди. Рустам там с ним вместе выступал, по-моему, да, выступал с ним, пели они. Они там подружились, по-моему, переписывались. Анди отправлял всякие видеозаписи. Я сама вот на почте получала, ему приносила, Рустаму приносила. И вот так у него пошло-поехало Америка. И в 2004 году он поехал в Америку. Я с Рустамом последний раз виделась в 2003 году, 21 ноября, он меня провожал в Турцию. А потом в феврале он уже сам поехал в Америку, так и мы с ним не виделись. Мы созванивались по телефону так, как можно было, а потом появились эти технологии, конечно, пошла, и виделись первый раз. У меня даже на телефоне, у меня в блокноте даже записано, что я через сколько-то лет увидела своего брата на видеочат. Вот так вот, не знаю, вроде было все нормально, вроде на здоровье он никогда не жаловался, он не любил жаловаться. Действительно, Хатим Абаджан, вы знаете, столько лет мы с ним дружили, никогда, я всегда, и не только я, у Меджана Хазар, я помытался клалидли, хич качан, бзады шунака уйляш бумагенки, азгина бусеем шу инсуанды канакадур кесал бардым. Чунки хамиша ишлегеем кшунака кирп келардли ки, ин соглам инсуанды кирп келардли, хич качан да уйлямагемзеем. Күчлі бақуат инсаны. Юрейлердің мазасы өліге білмегенміз. Ты знаешь, Шахнушка, если я могу вмешаться, реально, вот действительно, конечно, был здоровый, конечно. Да, мне тоже посчастливилось с ним работать, вот, и ты знаешь, вообще даже ничего не предвещало беды. Здоровый человек, жизнерадостный человек, он и пил, он и ел хорошо, и там, знаешь, вот общался. Ужас, я просто, слов нет. Ты знаешь, Ленечка, вот я...
Да-да, говорите, говорите. Я вас слушаю. Да, Хаким Ападжан, я просто хотела, так как Лёня сейчас вмешался в разговор, он еще не знает одной вещи, которые, и не только Лёня, многие не знают, которому сейчас очень многие почитатели и те, кто уважали и уважают искусство и уважали Рустамджана Хаджимаметова, сейчас очень обрадуются этой новости. Лёнечка, я тебе не говорила, я оставила это на сегодня, чтобы ты услышал, что эксгумацию разрешили, они все-таки добились этого. И вот несколько дней назад, вот сейчас весь Нью-Йорк, кто слышит, и не только Нью-Йорк нас сейчас слышит, сейчас все порадуются этой новости. Олаге ми катрышкур. Его повезли в Самарканд. И он... Его все-таки разрешили эксгумацию и повезли в Самарканд. Ленечка, ты слышишь нас, да? Это очень хорошая новость, я это этому такая очень победа. Рад. Быть это похоронены на своей земле. 16 октября мы его буквально вот... На днях. Неделю назад нам разрешили... Мы сделали эксгумацию, привезли его, здесь у нас на родине похоронили. Рустам Самарканди вернулся в Самарканд. Это аплодисменты вам, аплодисменты от всех нас, от всех его коллег, от всех его почитателей. Вам большие аплодисменты. Это такая нелегкая работа. Как вам это удалось? Я даже не знаю, как вам... У меня, Шахнозочка, вы знаете, что у меня сестренка там родная. Да, Мохигуль. У Мохигуль, вот она с ним, оказывается, сидели. Он всегда на нее говорил: «Онаджон, онаджон, онаджон, онаджон». Вы знаете, в Америку с Узбекистаном не очень легко. Там, конечно. Сами понимаете эту, конечно, систему. Я в данный момент, я рада тому, что я благодарю Бога, что Мохигуль там и была, сестренка моя. Вот она все эти, вот это вот всю, как говорится, бюрократию, ну то, что здесь надо было с Самарканда, то, что... Это, конечно, было тяжело, долго, но... Офарин, офарин, вам сейчас все пишут, Хаким Ападжон, вам пишут, офарин, бареки топили, хозер шуна канги сова, тли ишки гэнсли, мам бельмима, гэпам етмёпты, намадиды, тылым оджиз боб ховат, ты хозер. Вы знаете, Шахну, было так, значит, он с Махагулькой сидел, да, и что-то у него это самое, типа, наверное, что-то сердце у него, он схватился за сердце. Мохигуль говорит: «Акяджон там 5-10», а он ей, шутя: «Со мной ничего не случится, но если что-нибудь со мной случится, то живым или мертвым ты меня отправишь в Самарканд, все». И это было, по-моему, 8 марта, буквально перед его вот этой... Концертом, перед, концертом, перед, да, его концертом, перед ой, вот ой, это ой, вот всего, но... То, что у него было сердце больное, он мне один раз говорил, я всегда ему говорила, чтобы он диету держал, чтобы он лекарства пил. Если вы знаете, там есть наш земляк Дильшот Раджабзода. Конечно, Дильшот Раджабзода. Блямс, блямс, танимс. Да, вот я с ним разговаривала, я благодарна ему, он... Где бы его фотографии моего Рустама, где бы видео не было, он всегда мне отправляет. И вот я с ним как-то говорила, и он мне говорит: «Хакимапа, он часто жаловался на сердце». Mm-hmm. Буквально вот был на Новый год был концерт, вот буквально перед тем, чтобы выйти на сцену, он схватился за сердце. Где-то минут 5, говорит, мы так постояли, он чуть-чуть сердце, говорит, отпустило, и мы... Вышли, говорит, на сцену, понимаете? Он никогда, он не любил жаловаться, он всегда, не знаю, он был хорошим семьянином, он очень сильно любил своих девочек, своих детей, свою жену.
Он сильно очень любил, уважал. Я хочу подчеркнуть, не знаю, может меня подумать, что я воспользовалась моментом. Я просто хочу подчеркнуть то, что вы слышали, не слышали, я не знаю, но после его смерти было очень много сплетен, очень много неправильных вещей. Но Рустам был семьянином, он был отцом своих детей, он был хорошим, любимым, уважаемым мужем своей жены. И слава богу, у нас очень даже дружная семья, вот никогда не было никаких ничего. То, что про него говорили, он получил грин-карту, оставил семью. Не знаю, это... Он... Вы знаете, если вы мне позволите, Шахнозочка, я хочу также кредит отдать и Шахнозу. Если ты помнишь, когда во время передачи мы узнали, что Рустам Самарканди скончался, ты помнишь, да, как мы отреагировали? Я сразу говорю: Шахнозочка, быстренько звони к его близким. Если тело не заберут, то у нас в Америке тела сжигают и делают из них пепел. Помнишь, да, Шахноз? Да, и я позвонила. И ты позвонила сестре, да. Да, и она связалась с Махигуль. Да. И оказывается, они уже все делали, да. Да. Мы просто, когда вот Рустам заболел, даже я ему, когда позвонила, он уже лежал. Это самое, я говорю: Рустам, ну что с тобой? Я, говорит, устал чуть-чуть. Я сейчас, говорит, отдохну, потом тебе позвоню. И это самое, я говорю: слушай, говорю, давай займись своим здоровьем. Я не хочу, чтобы чего-то это самое. Сейчас, говорю, везде, сам знаешь, какая пошла всю жизнь. Он говорит: ничего, говорит, со мной не случится. Вы, говорит, ничего не это самое, как говорится. Йомонгейшнарса кмайда. Он всегда шутил. Он всегда шутил, говорил: «Йомонгейшнарса хамайд». И он всегда и смеялся. Вот его вот этот вот хохот, вот это вот все. Если вы мне разрешите, я хочу еще один вопрос как-то поднять. Не конечно, знаю, как-то... конечно. Рустам еще живой. Он в больнице. Пошли посты по всем интернет-сайтам, по Фейсбуку, по Инстаграм, там везде, мол, Рустам Самарканди скончался. Даже нашлись такие бессовестные люди. У нас есть даже телефонные номера, я просто не хочу уже. Бог им всем свидетель и Бог им всем судья. Человек, больной человека забирает в скорую, и кому-то это приятно, снимают это фото, его зафиксируют и пишут, мол, Рустам Самарканди скончался, у него из родных никого нету. Мы собираемся здесь его похоронить, собираем денежные средства. И это очень, вот то, что мы молились, чтобы он выжил, как-то, сами знаете, надежда всегда умирает последней. Конечно. И это самое, чем вот мы днем и ночью молились Бога, чтобы Рустам выздоровел, Рустам встал на ноги. Но, опять-таки, какие-то злые языки мешали. Хочешь, не хочешь, это задевает, это ранит, очень больно ранит сердце. Хаким Ападжан, можно я скажу вам свое мнение по этому поводу? Так как у нас передача узбекская, но я думаю, что сегодня наши слушатели Умиджан простят нас, да, чтобы, потому что сейчас конечно, я вот... Кстати, она говорила: Ленечка, если я перейду на узбекский и на русский, в программе будет нормально. Я говорю: вы не переживайте, все да, нормально. Да. Сегодня да. все мы благодарны, во-первых, что вы вышли на связь, потому что вчера Махигуль сказала, что я не смогу говорить, я буду тоже вот так вот плакать. Опам Япарселе, она все-таки росла с ней, я ребеночком совсем была. Мне не стыдно плакать. О чем вы говорите? Мы вами восхищаемся. Когда мужчина или женщина плачут, они не показывают свою слабость, они показывают свою любовь, так что... Конечно, о чем вы говорите? И тем более это родной человек. Шахнозочка, я просто хотела, Хаким Ападжан, сказать вам свое мнение по поводу того, что вот злые языки.
Это чисто вот мое мнение, и это, по-моему, уже давным-давно доказано. Таких знаменитых людей, таких любимчиков публики всегда народ вот ищет, кто первым быстрее. Не из-за того, чтобы они не любят или что-то сделать плохо, а есть такие люди, которые хотят первыми как будто бы донести кому-то что-то, что вот они первые, они самые такие, которые быстренько это донесли. Вот такие вот, они не то, что они злые, мне кажется, что они глупые. Мне так кажется. Сейчас как-то сами понимаете, мы вот 6 апреля 2020 года, мы буквально через, неделю тому назад пережили. Почему? Потому что мы привезли его, здесь у нас были, как положено, похороны. Сами знаете, вот по нашим мусульманским обрядам все там. И все, вот эта вот рана, она не заживает, это непередаваемая боль. Я же говорю, мне не стыдно, что сейчас я плачу. Я женщина по жизни очень сильная. Но я сейчас потеряла самого родного человека. Я вам даже больше скажу. Вы это перенесли два раза. Один раз вы перенесли в Америке то, что его похоронили. И вы не так, может быть, ощущали, как ощутили это, когда его похоронили у вас на родине. Да. Понимаете? Это было, я же говорю, вот у меня была надежда. Рустам жив. Рустам где-то поет, вот он сейчас позвонит. Я первый раз, 18 октября у него было день рождения. У нас в семье такая традиция. Кто первым позвонит? Мы соревновались, вот, и смеялись, радовались, кто первым позвонит вот, имениннику, что это самое. И первый раз за 55 лет моей жизни, вот за 50 лет ему, я первый раз его не позвонила, ему не поздравила его. Я думаю, в этот раз от того, что вы не позвонили, зато все божественное царство, которое находится наверху, его поздравили с юбилеем. Мы все поздравляем его, потому что это было совсем на днях. Мы поэтому сегодня эту передачу организовали, Хакима Паджон, и вас пригласили для того, чтобы вы увидели и услышали, сколько людей его любят, обожают. Чтобы вы вот почувствовали, насколько ваш брат был такой звездой и остался таким. Можно я вот секундочку вас прерву? Да, одну секундочку, Шахнозочка. У нас телефонный звоночек. Пожалуйста, представьтесь, как вас зовут. Вы в прямом эфире на радио Позитив Плюс ТВ. Говорите. Алло, здравствуйте. Это я, Алишер Джабиров. Здравствуйте. Алишер Джон, салам алейкум. Салам алейкум. Самый близкий друг Рустама и самый близкий братишка. Мы вместе росли, вместе в Ташкенте ходили и в Америке. Алишер, я музыкант Рустам Самарканди. Алишер, Джон, есть у вас созвоманом, Кеджоном. Мам факат намадиде тинглёчларым за гитан штрбут бахчидым сиз. Бир минут хазир, узур. Гапизы буду. Мин бар узур. Хакима Паджон, если вы таныган булсыз, это Алишер, Йомма Йон, Хамиш, Рустам Джон билан бирге юрган. Рустам Джон, атап фильм кылган. Я насчет Алишера могу сказать только так. Было очень поздно в Америке. Я нашла Алишера номер. В первую очередь я позвонила Алишеру и сказала: «Алишер Джон, акен кесал, акен больница, да? И позвони Мухигур». Он даже не заикнулся, он даже ни слова не сказал. И тут же, вот буквально через 15 минут, он уже был с Махыголь возле этой больницы. Воспользуясь случаем, я хочу поблагодарить Алишера. Очень здоровый, Ападжон, будьте здоровы. Он не то что сосед, как у нас у узбеков говорят, мы под одним одеялом все выросли. Джигер. Мы вообще в одном дворе все вот тут жили. Как в собственных братья. Домах раньше, сами знаете, ни стен, ничего, ни загородок конечно. Не было. Мы вот так с ними жили. И я, если меня слышит, у нас есть вот, не,
как говорится, главный герой всего этого, невидный наш герой. У нас наша тоже родственница была, работала в этой больнице, где Рустам лежал, Багирова Нилюфар. Я, воспользуясь случаем, я хочу ее поблагодарить, потому что я вчера буквально говорила, вот увидела ее, я говорю, вот это Екелинки, я даже... У нас не было никаких ни сил. Если сами, вы сами, наверное, все слышали, знаете, после Рустама 3 мая мы потеряли второго брата. Он был в Москве. Шавкат Джона мы потеряли. Ему было 42. Он не выдержал горя. Он не выдержал горя. У него было давление, у него был сахар. И он впал в сахарную кому, так и мы не смогли его вытащить. Поэтому... Не знаю. Не дай бог никому. Никому пережить, никому пройти через то, что мы сейчас в данный момент. Я не знаю, как нам с этим жить, но вроде пока держимся. Держитесь, Хаким Абаджан. Мана Алишерджан, узур гяпиз азизда алдик. Ничего. Я проворин, Алишерджан. Man Rustam akam to'g'risida gapirsam juda bir yaxshi ajoyib inson. Ha, gap ko'p. Soatimiz, minutlarimiz yetmay qoladi gapirsam. To'g'ri, bugun Hakim opaga gapirishingiz mumkin. Hakim opa jonimizga gapirishingiz mumkin. Qanchalik Rustam jonni qanaqa insonligini Amerikadagilar qanchalik sevib, ardoqlab kelishganlarini mana jigarlariga gapirishingiz mumkin. Men jigarlarga gapirib o'tmayman, opa jon, bu kishi meni birinchidan yaqin opam, biz har kun aloqadamiz. Bu ayol bilan o'zimizni opamiz, Mohirjonam o'zimizni singlimiz, rahmatli ukalari Shavkatjon ham o'zimni ukam edi. Xudo rahmat qilsin, joyi jannatda bo'lsin. Rustam akam to'g'risida gapirdi. Rustam akamdagi ovoz bu xudodod ovoz edi. Bunaqa ovozlar 100 yilda bir keladimi, bir asrda bir keladimi deydilarmi, qanday deydilar uni. Bunaqa ovozlar kamdan kam uchraydi, opajon, Shahnoza opa. Bilaman. Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Joylari jannatdan bo'lsin. Qolgan umrlarini oilalarga, farzandlarga bersin, iloyi mana opa ukalarga bersin, onalarga bersin. Inshaalloh, aytganingiz kelsin. Iloyi mana shu xolamlar ham iloyim sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar. Rustam akamni ayollarini men xolamlar deyman. Sizlar chunki qo'shni bo'lganmiz. Bitta ko'chada, bitta devorimiz bitta bo'lgan. Bular bizga juda ham yaqin insonlar, opajon. Juda ham yaqin insonlar. Faqat bularga men sabr, toqat tilayman. Tilagim shu, boshqa faqat duoda bo'lishimni, hammani duoda bo'lishini iltijo qilib so'rayman Allohdan. Ularni amin. Ular qizga ruhiga duo qilib, ularni shod qilib, ruhlarini shod qilsak. Zar o'zimiz musulmonchiligimizni ularga abadiy yo'lga qilgan bo'lamiz deyman. Alisherjon, mana bugun bejiz emas, payshanba kuni atilabdan bugungi mehmonlarimizni biz orqaga surdik, chunki trila hamisha bizani yonimizda. Rustamjonni ruhlari shod bo'lsin, yaqin kunlarda tavallud kunlari o'tgan edi. Shuning uchun shu bugun iltimos qiluvdik, opajonimizni rozilik berdilar, juda ham minnatdormiz, sizga ham minnatdormiz eslab telefon qilganingiz uchun. Rahmat, shunaqa chiroyli filmlar yaratganingiz uchun rahmat, Alisher. Rahmat. Bu filmni tayyorgarlik ko'rgancha ham 6 oy vaqt o'tdi, chunki hozir bir shunaqa bir zamonga tushib qoldik, pandemiya zamoniga. To'g'ri. Endi bu xudodan kelgan narsa, bu o'zimizni qo'limizda emas, Allohning qo'lida hammasi. Shu pandemiya vaqtida bu narsani yaratilishi juda qiyin bo'ldi, chunki har bitta insonni topish uchun o'yiga masalan videosini taklif qilib uni yozib olish kerakki videoga. Hamma qo'rqadi uyga kelishga. To'g'ri, qo'shilaman. Kelmasin, hech kim kelmasin, mani o'zim qilib beraman. Shunaqa bilan shu davomida 6 oy davomida mana shu narsa yaratildi. Allohga behisob shukr, tug'ilgan kunlariga to'g'ri kelib qoldi. O'zlarini ustozlari rahmatli Javodbek Qozimov, Rustam akamning ustozlari. Hali tirik edilar, u kishi bilan bu proyektni boshlagan edik. Rustam akam haqidagi video filmda rahmatli ustozlari Javodbek Qozimov bilan boshlagan edik.
Oradan o kişiyle şu pandemi masalasıyla infarkt bulup olamdan uçup oldular. Allah rahmet etsin. Ustazları Cavit Eke Koziyus diye. Allah rahmet etsin. O kişi manga bir nesane ulişlerden bir iki gün oldu. Olamdan uçuşlardan iki gün oldu. Ayet kurdular ki, vasiyat kurdular ki, Ukajon video film tayyor bo'lsa Rustam haqida 18 oktyabr tug'ilgan kuniga mo'jallashtirib qo'y. Iltimos andan deb vasiyat qildilar. Alloh rahmatini o'zlarga nasib qilmadi shu narsani. Alloh rahmatlariga olsin iloh. Bu video film tayyor bo'lgancha ancha odamlar o'tib qoldi oradan. Alloh rahmat qilsin shularni ham. Menga yordam bergan mana Muhiguljon, Rustam akamning singillari Muhiguljon menga ancha yordam edi. Katta rahmat deyman. Yo'limda mana Komiljon Muhsinov degan inson menga yordam berdi. Samarqandda Samarqandda Jamol Ibrahimov degan doirachilar ansamblining Baxtiyor Jo'rayev nomidagi doirachilar ansamblining rahbari yordam berdi Samarqanddan chiqib bu videolarni jo'natish uchun. Hammalarga katta rahmat deyman mana shu efir orqali. Hammalarga katta rahmat. Ilohim sog' bo'lishsin, salomat bo'lsin. Mana shu pandemiya zamonimizdan tezgina o'tib olaylik iloyim. Buyog'iga tezlik bu hayotimiz. Etganingiz kelsin. Rahmat kattakon sizga, qilgan ishlaringizga kattakon rahmat. Qo'ng'irog'ingiz uchun ham katta rahmat. Salomat bo'ling. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Xursandman taklif qilganlaringizdan mana shu efirga. Sizlar ham sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Shahnoza opa. Faqat yaxshilikni ko'rishingiz kerak. Faqat yaxshilik. Спасибо, спасибо. Аманат Бурке. Я рад был, что пригласили на этот эфир. Спасибо, Леня. Всего хорошего. Спасибо вам того же. Здорово всегда. Удачи вам. Спасибо. Рахмат. Саламат Булин. Рахмат. Рахмат, Алишерике. Сау бол, умиджон, салам. Hakim opa, mana Alisher gapidan ham eshitdingiz. Haqiqatdan bugun sizni taklif qilganimizani sababi birinchi ochirda Rustamjonni ruhlari shod bo'lsin dedik. Tavallud kunlari yaqin kunlarda o'tgandi. Kinolari chiqdi. O'shaning uchun ruhlari shod bo'lsin. Mana qancha ko'p gapirsak, shuncha haqiqatdan ruh shod bo'ladi. Va eslaymanki, shu bolali paytimda bu jonim rahmat mali etardiki, voy, men etardim. Yo, bola paytimda deyman aytardim. Kattoy eshitishmaydi-ku nima deyotganimizni. Eshitishmaydi-ku deyotsam, etardiki, nima deyotsam bolajonim? Har bitta mashnaqa nechta qancha ko'p odam gapirsa, qancha ko'p odam eslasa, bitta emas, ikkita emas. Hozir tasavvur qilyapsizmi? Necha mingta odam bizani tomosha qilib, necha mingta odam hozir eslayapti Rustamjonni. Shu sababli bugun dasturni biz Rustamjonga bag'ishlashni ahd qildikki, mana ko'rgan odam yana bir-biri bilan ulashgan sari yana nechta odam gapiradi, necha mingta odam gapiradi. Qancha ko'p odam gapirsa, shuncha u yoqda o'tirib maqtanar ekanlar. Mana ko'ryapsizlarmi, mani qancha odam eslayapti. Ko'ryapsizlarmi? Inshaalloh, maqtanib o'tirar ekanlar. Dasturxon solib, bizan o'qigan duolarimizni, nima deydi, eslayotgan gaplarimizni hammasi oldilariga dasturxon bo'lib yozilar ekanda maqtanib o'tirar ekanlar. Hozir o'ylaymanki, Rustamjon hozir shunaqa xursand bo'lib o'tiribdi. Ko'ryapsizlarmi? Rustam, вот мы сейчас сделали портрет, и он с этого портрета смотрит на нас с такой неотразимой, вот с его природной улыбочкой, и живой, понимаете? Не знаю, может, физически его, да, очень нам его не хватает. Вот, например, мы сегодня собрались, когда мы с вами связались, вчера поговорили, и я сказала, что будет прямой эфир, и будет программа будет посвящаться Рустаму. Вот мама моя здесь рядом. Ой, Рустама, Юаниздамле. Рустама, старшая дочка Михрангиз, моя племянница здесь. Короче, наша семья, вот кто здесь в Самарканде, сами знаете, сейчас у нас все везде в отъездах. Мы все здесь, да, мы, не знаю, нам, я опять повторюсь, мне, я горжусь тем, что мы у него, гордимся, да. Что
Его так много людей любят, он в сердцах таких столько миллионов людей, но параллельно больно, больно, потому что самый родной человек. Я не хочу перебивать. Одну секундочку. У нас еще один звоночек, Шахнозыч. Да. Вы в прямом эфире, пожалуйста, представьтесь. Алло. Да, алло, здравствуйте. Здравствуйте. Ассаламу алейкум. Шахноза, это Карамат. Вай, Карамат Хон, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Карамат Хон, ата джуанова, хуазыр бзаги куброк ванды. Хаким ата джуан, бұласыз, мархум ортық ата джуанов, фықызлары. Да. Белсенген, бұласыз. Да. Карамат Хон, гаприн. Рахмат, авалам бұл. Мастен пұсан болдым. Шуша, Фейсбукта... Postga yaningizni o'zida men juda bir hayajonlanib, men sirozi birinchi bo'lib kommentman yozdim shekilli. Juda xursandman avvalam bor shu. Assalomu alaykum sizlarga Samarqanddagilar, Rustamjonni yaqinlari, opalari bo'lishi kerak. Assalomu alaykum. Avvalam bor ta'ziyamizni qabul qilinglar. Assalomu alaykum. Ta'ziyamizni qabul qilinglar. Alloh rozi bo'lsin. Ha, endi Alloh irodasi ekan, Rustamjon haqida gapirmasdan turolmasdim baribir, gapirishimiz, eslashimiz shart. Nima deydi, sizdan birinchidan mani otamlarni, odamlarni ustoz deb bilardilar, rahmatli. Siz apkamsiz, xorazmcha shunaqa gapirardi, shunaqa gapirardi xorazmchani. Bir marta darda tanimay qolibman. Nima ekan xorazmga yetsam, ko'l bordi, apkan ichkisiz. E, dedim, siz qayerdan bilasiz xorazmchani? Bilaman. Agar gapirsam, juda ham bir kulgili, o'zi bir juda ham bir yumorim odam edi-da, o'zi ham hozirgan. Pozitiv. Bunday beg'ubor edilar, juda ham. Endi uni san'atiga alohida aytib o'tish kerak, uni ovozi, men o'zim aytamanki, shu nima deydi, bir takrorlanmas, bir bizda aytganda samorodik edi, da samorodik, который не повторяет. Асрда битти тугиладиган инсон. Albatta, bunaqa ovozlar juda noyob ovoz sohibi edi. Chunki men Rustamnikidagi ovozni san'atni ko'rmaganman, eshitmaganman. Chunki buni Davudiy ovoz sohibi eshitar ekan, shunaqa ovozlarni. Bir paytlar rahmatli otajon Xudoy shukr shunaqa bo'lganlar, baland pardalarni olib aytadigan insonlar, san'atkorlarni, qo'shiqchilarni Davudiy ovoz sohibi derardiki, men yana bir narsaga e'tiborlarni qaratkilarni xizmat qilardim, chunki Rustam ovozi mikrofonsiz bemalol soatlab ashula ayta olardi. Mikrofonsiz katta auditoriya ekan, bemalol ayta olardi. Shuning uchun Alloh bergan bir ovozi bor edi, shu bilan birga bir ajoyib o'zini bir o'ta kamtarin, o'ta prosto, juda sodda, bir beg'ubor, katta inson edi. Man Rustamni shunaqa eslayman, opamni hurmat qilardi, mani ukalarim bilan, Ulug'bek bilan, Zokir bilan juda bir aka-ukaday edi ular. Qadirdon edi, har doim gaplashtirishardi, har doim nima deydi, mana shu oxirgi marta ota-onam kelishganida Rustam birinchi bo'lib telefon qilib eshitib, darrov ertasi kuni kelgan. Ustoz, nima olib boringiz, nima yigit kelyapti? Men Rustam o'zingga hech narsa kerak emas desalar ham, bir qatladandir bir baliqlarni topib ketdi, hammasi shuni o'z qo'lim bilan pishirib bermoqchiman sizga, ustoz ortiq aka deydi. Keyin mehmon qilishni yaxshi ko'rardi haqiqatdan. Voy, shunaqa bir yo'q dedilar, baliqni keneyindan zo'r qovurmaydi hechkim, san otketsan rahmat, keneyingga beramiz, ayangga, gulsarayangga beramiz, o'zi zoli qilib qovurib beradi. Mana shu yerda shu klinda shu o'lmasardan 6 oy ilgari kelibdan kelib mehmon qilgan, restoranlarga olib borib, qatlarga olib borib, xizmatlarga olib borib, shu ketgunlaricha xabardor bo'lib turdi. Shunchalik hurmat qilardi demoqchiman bizani, oilani, ota-onamni, nimani, nima deydi, yani agar aytaman desam ko'p nimalar bor Rustam haqida ko'p gapirish mumkin. Karomatxon, hozir bizani efirda nafaqat Hakim opa, Rustamjonning qizlari, bosh farzandlari, to'g'rimi Hakim opa?
Это старшая Михрангис. Старшая дочка, Михрангиска наша. Котте фарзантлар шиттикелли, котте кызлар шиттикелли, онечолар шиттикелли. Мималал сураш сиз мумкун, Хакима Бача, можно мы Allah'ın iradesi de tercihimizi kabul kılın. Ramcılar cennet ahiretler obat bulsun. Amin. Amin. İnşallah. Allah razı olsun. Hiç ilacı yok iken. Eğer bir yetip kese baksa otuğundan mı bir tane sebep olar iken de ben içtim. İki gün yığılam. Masakına geçti. Bu da telefon kıldım. Şu anda uzun bir kere olmayanmam. Nahat gideyim. Rusam diye o zaman cevap vermedi. Mahadır telefonunu anlayın. Uşa belki akvalımızı size indi. Masuz yüreği çıkmak istemezmem. Demek ki ben indi. Sabır avalan barhanımız gibi sabır versin ve fakat öyle gibi de gelin. Çünkü bu ne kadar insan yok atışsız için ağır buldu. Doğrusunu açtık gelin. Bana... Если честно, то сами понимаете, какое было время, пандемия, да, боялись. И да. Мы все были в панике, сами знаете, там... Это было в такое тело, время, все... это ужасное было время. Тела жгли, брат к могилу. Да. И это самое, но я в первую очередь, так как я опять-таки повторю, я позвонила Алишеру, и вот моя сестренка Махыгуль, они... Прям вот как Рустам скончался, прям буквально в ту же минуту были там в этом госпитале, и только так позаботились о том, что мы заберем тело. Мы сначала хотели его тогда уже забрать, так как были все границы. Но тогда не разрешали, чартерных рейсов тоже не было. Мы посоветовались, у нас постоянно мы были на связи с консульством, и посоветовались. Я представляю, сказали, как вам было тяжело тогда, сейчас, наверное. Мы его сейчас похороним, но мы его заберем домой. Вот. И вы добились этого, Офарин, Тазано, молодцы! Офарин, да. Очень, конечно, тяжело, сами знаете, это бюрократия и конечно. Вот это вот все. Да, да. И когда человека нету... Слава Богу, нету, слава Аллаху, что вы добились этого. Это, слушай, я вчера слышала, очень обрадовалась. Да, Башка Хлышнунки, да. 15-го, с 15 на 16 ночью мы его с Ташкента забрали. Ага. И все наши, как говорится, там, я позвала вот этих всех читательниц, человек 30, наверное, было читательниц, и я никому, не знаю, может, это было с моей стороны жестоко, но я никому не разрешала, чтобы его орали, кричали, пищали, плакали. И я всегда просила только так, чтобы эти женщины читали. Потому что мой братишка, он всегда служил в хороших днях, его все любя слушали. И я хотела, чтобы он вот со спокойной этой послушал. Сами знаете, у нас в мусульманском всем читание Корана и слышание Корана очень даже это самое. Поэтому, да, молитвы, только молитвы надо делать, мы больше ничего, ничем не можем помочь, самое, а вот это вот, то, что платим, вот это, слезы, это, я что хочу пожелать вам, чтобы слезы... Вы не поверите, вот сегодня даже, уже неделю, как мы его похоронили, сегодня даже... Да. Было, наверное, человек 30 приходили на фотоахуна, все это самое. Да, это, конечно, будет проходить. Читали молитвы, приходил Мардон Мавлянов в тот день, вот когда мы его похоронили, приходил Мардон Мавлянов и сказали, что здесь будут делать какие-то мероприятия, тоже попросили, чтобы мы поучаствовали в этом. Не знаю, говорю... Я горда тем, что его так высоко и очень хорошо ценят, но опять-таки больно на сердце, что
Ну как же, эта боль уже навсегда остается в наших сердцах. Да, на это словами не передается. Это словами не передается. Да, да. Сабр, сабр, Аллах сабр берсин силерге. Умели мана фасаллары бар экен. Мехрангиз кызымыз, Мехрангизми, как её зовут? Мехрангиз кызымыз тоже, если это самое, если можно, она тоже. Да, дайте, пожалуйста, ей тоже. Да, конечно. Спасибо большое. Да, очень хочется ей сказать спасибо, что у тебя такой папа, Мехрангиз. Я знаю, как ты гордишься, что у тебя такой папочка. Дорома, Мехрангиз, кызым. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, ассалам. Ва алейкум ассалам. Фахрланаман, шундай инсонны, шундай овозы бор одамны, кызлар бугамды, ман жудайам фахрланаман. Ман катта кызларман, Мехрангиз, Фарангиз, Гульшанза, Ким, Азиз, Даврон, углукаларым бор. Бза хаммамыз... Faxrlanamiz shunday insonni farzandliklardan. Biz kichik-kichik qiz edik. Uchalamiz birdan ko'tarib valsga tushardilar uylarda. Voy. Uchta qiz edik, birin-ketin. Men bitta qizimni 10 ta o'g'ilga almashmayman dedilar. Shunday gapirardilar shu gapni to'g'ri. Da, aytadilar. Sen meni uzoqda demagin. Men o'zim uzoqda bo'lsam ham Soyam faqat sizlar bilan. Hamma vaqt haqiqatan ham 17 yil uzoqda bo'lgan bo'lsalar ham biron marta biza dadamni uzoqda deb o'ylamaganmiz hech qachon. Dadam hamma vaqt boshimiz ustida bo'lganlar. Hamma vaqt telefonda, svyazda, u yerda kechasi bo'lardi bizda kunduzi bo'lgan vaqti. Shunday vaqtlar bo'lgan, yotmagan, uxlamagan vaqtlar bo'lgan. Shunday vaqtlar bo'lgan men o'g'ilcham, katta o'g'ilcham nima uxlamasa telefonda o'g'ilchamga og'ir qo'shiqlarni aytib uxlatgan vaqtlar bo'lgan dadamni. O'shani eshitganigami, shu narsalarni eshitib katta bo'lganigami, hozir o'g'lim 7 yoshda dadamga shunday o'xshaydi. Hamma joyni cholib yuradi doiralarni. Keyin iloyim davomchilari bo'lsin. Dadamga o'xshaydi. Qo'shiq aytishi, qo'shiq kuylashi Yana oyjon men Rustamga, Rustam bobomga o'xshab artist bo'laman nasib bo'lsa. Men shunday men chiqib qo'shiq aytaman deydi. Albatta bo'ladi, xudo xolasa. Uzoqdaliklarni bildirmaganiga. Bir minut gapingizni bo'laman Mehrangizxon. Karomatxon, sizga katta-katta rahmat qo'ng'iroq qilganingiz uchun. Arzim mehnatingiz uchun. Katta savobli ish qildilar, Alloh rozi bo'lsin, ustozjon ruhingiz sog' bo'lsin, yaqinlaringizga sabr tilaymiz. Har doim ustoz yuragimizda, qalbimizda qoladi. Biza uchun Rustam o'lmagan, Rustam barhayot. Uni qo'shiqlari yangrab turadi har bitta xonadonda. Rahmat tilagan, katta rahmat. Sog' bo'linglar, sabr qiling. Rahmat, karomat. Xo'p, xayr. Rahmat. Umidjon, qizlariga gapingiz bormi? Shunaqa chiroyli qizlari bor ekan. Hamisha maqtanib yurardilar. Navaralari bilan ham maqtanardilar. Qizlari bilan ham maqtanardi Rustamjon. Umidjon. Avvalo assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizni otangiz, ya'ni bizning ustozimiz Rustam aka bilan ko'p yillar davomida biz juda ham ko'p birga ishlaganmiz, ko'p xizmatlarda birga bo'lganmiz. Ustozi shunaqa eslardimki, juda ham bir beg'ubor inson edilar. Konsertlari bo'lsa ham, endi men unaqa u kishining darajasidagi san'atkor emasman. U narsani juda ham hamma joyda gapiraman, tan olaman. Lekin u inson meni shunda ovozim bo'lsa ham mani bir boshqacha yaxshi ko'rardilar, hurmat qilardilar, konsertlarga ham aynan mani taklif qiladilar, ashni etishga konsert qilsalar ham juda ham bir yaxshi inson edilar. Alloh sizlarga sabr bersin, ilohim. U kishi yashamagan umrlarni sizlarga bersin, farzandlaringizga bersin, ilohim. Katta rahmat. Itga jon inshaalloh. Yaxshi san'atkor bo'ladi sizni ham farzandingiz, o'sha bobosiga o'xshagan
Samarqandimizni o'sha zabardast qo'shiqchilardan, hofizlardan bo'lib yetishishini ilohim kattakon rahmat. Avvalo sizlarga rozilik berganingizga ushbu intervyuga. Dadajonimni ham ustozimizga niyatlari shunday edi. Hamma vaqt dirdilarki, bu meni izimdan yuradi. Bu san bo'lang emas dirdilar xo'jayinimga, kuyovlariga. Mani kenja to'yimdir. Bu meni o'g'lim bu dirdilar. Shunga nasib bo'lsa, Xudo xohlasa, men ham xo'jayinim ham o'g'limni dadamlarning izlaridan borishga harakat qilamiz, shu yo'nalishga yo'naltiramiz. Niyatlaringizga yetsin inshaalloh. Qonidan ham borligi uchun o'zida shu xohish bor-da. Shu har bitta dadamning videolarini ko'rib harakat qilib darro turib oladi-da, qo'liga mikrofon topmasa pultni oladimi, telefonni oladimi, to'xtab olib yana divanni ustiga chiqib olib qo'shiq aytadi. Aya bobomga o'xshayapmanmi? Shunday tursam bobomga o'xshaymanmi? Sizga konsert qo'yib berar ekanlar-ku. Ha, shunaqa. Shunaqa qiladi. Biz o'zimiz o'zimizdan ham qo'shiqchi bo'lamiz deganda bolam bilaman. Sen meni qizimsan. Senda ovoz bo'lmasligi mumkin emas. Chunki sen meni qizimsan. Lekin qo'shiq aytish qiz bolaga emas deganlarda endi shu narsani bizlar tushunib dada to'g'ri gapiryaptilar. Hech qachon yomon gapirmaganlar bizaga. Hamma vaqt yaxshi yo'l bilan, yaxshi nimalar, fazilatlar bilan tushuntirganlar. 17 yil uzoqda bo'lsalar ham hech qachon biz dadamni faqat nimalarini ko'rmasdik, yuzlarini ko'rmasdik, lekin hamma vaqt bizni yonimizda edilar dadam. Hech qachon qalbimdan o'tmaydi. Men o'ylaymanki, Rustamjon hozir ruhlari shod bo'lib ko'rib o'tiribdi, xursand bo'lib o'tiribdi. Mana navaralarini shunaqa kenja to'yim dirdilar. O'shaning uchun men o'ylaymanki, agar shu Rustamjonni izidan borsa, menimcha Rustamjon juda ham ruhshod bo'ladi. Kattakon rahmat, hamisha sog' omon bo'linglar. Adilani rahmat, kattakon. Tez-tez eslab turinglar. Har eslaganingizda ruh shod bo'uradi. Hech qachon dadamiz qalbimizdan o'chmaydilar. Hech qachon. Har doim Королева qizimsan mana deb erkalatardi. Haqiqatda shunaqa ekansiz. Haqiqatda Королевасыз. Королева qizim mana san. Yana bitta gap aytib qo'ymoqchi edim, mehringiz. Boya Hakima opajonim aytib o'tdiki, har xil nima deydi, yomon gaplar, har xil nima deydi, tuhmatli hech kimga quloq solmaydi. Odamlarcha bevali daraxtga tosh otvurishadi. Shuning uchun hech qachon quloq solmang. Shunchalik dadangizni hurmatli inson bo'lgan ekanlarki, shularni ko'p gapirishadi. Tushundingizmi? Men hamma vaqt aytganman, yana aytaman. Men faxrlanaman shunday insonni qizi ekanligimdan. Albatta, ovoz sohibini qizi ekanligimdan faxrlanaman. Albatta. Hech qachon dadam haqida negativ gapirishga ham qo'ymayman. Gapirtirmayman ham. Dadam bizlar uchun yerdagi xudoyimiz bo'lganlar hamma vaqt shunday bo'lib qoladilar ham. Barakalla. Shahnozochka, я не хочу прерывать, у нас очень много звонков. Давай, давай. Да, у нас Рангиз Асалов, кечирасыз, хозир телефон бо'vapti. Да. Вы в прямом эфире на радио Позитив Плюс ТВ, представьтесь, пожалуйста. Алло. Да. Кто это? Это говорит Яша Бараев. О, дядя Яшенька, как дела ваши? Спасибо. Очень-очень приятно вас слышать на нашем радио. Я знаю, что вы очень тесно работали с Рустамом, да. Что вы могли бы сказать сейчас на... Ну что сказать, да. Худор Ахмат Хусен нашего Рустама. Очень да. Жалко. Яшек, вы знаете, вещь. Сейчас его дочь здесь, Мехрангиз, его старшая сестра. Дочь, его старшая сестра Хакимапа здесь, вот, его мамочка здесь, мы еще ее сейчас воочию не видели, но они все здесь рядышком сидят, так что вы можете спокойно общаться с ними. Очень приятно, конечно, но очень жалко то, что среди нас
нету нашего дорогого соловья. Я это не просто слова говорю, а так как я с ним проработал много лет, и с многими певцами я работал на сцене, можно сказать, его подобному это считанные люди, практически нет. Это который одаренный голос Богом, соловей восточного пения, Рустам. Я скажу, что в неделю 2-3 раза обязательно он со мной созванивался, обязательно он имел со мной отношения и по музыкальной части, и как друг. Зор Ахмат Хусен, я просто хочу сказать, очень жалко. Вот мы очень много с ним проработали. Авром Талмасов вместе его брал. Вы знаете, что Авром Талмасов насколько искусный и нету равных ему, он всегда брал с собой на помощь Рустама. Это значит, он имел большую заслугу как музыкант, как певец. Ну что мне пожелать? Я, во-первых, очень благодарен родителям, то, что его забрали туда, в Самарканд. То, что его перевезли в Самарканд. Перехоронили его там. Во-первых, во-вторых, я хочу сказать, Ленечка и Шахноза, вам большое спасибо за ваше участие. То, что вот вы это все вспоминаете, это не каждому дано. Вы молодцы, профессионалы, и дай Бог, чтобы мы побольше говорили о хорошем. Спасибо. Да, я хочу передать большое... Умиджон Шабс тоже здесь, Умиджон тоже с нами. Он тоже всегда участвует в организации таких вот программ. Умиджон, я знаю. Салам алейкум, Умиджон. Очень приятно. Вы собрались спасибо, самые да. такие вот серьезные музыканты. Умид тоже у нас считается соловьем и... Действительно, правильно, профессиональный спасибо. Певец. Но я опять-таки перейду спасибо. К Рустаму. Да. Я приношу соболезнования именно всей моей семьи. Я вам передать не могу, когда вот мы перед смертью мы были с ним постоянно, в смысле, на контакте. И вот нам передали, что вот так он ушел с этого света. У меня дети, жена, все плакали. Он был для нас как родной братишка. Зор Ахмат Хусен. Дай Бог, аминь. Дай Бог здоровья аминь. Его детям, дай Бог, чтобы пополнялся и аминь. Пополнялась иншалла. Его семья, аминь. Дети. Худо рахмат сентаган, худо холосы насы бусы, яшин куллазах, кузам хизмат каляйли. Дай Бог. И чтобы мы каждый год могли вспоминать таких пиццов. Фарзантларыны туйларды хизмат халилик, иншаллах. Дядя Яша, вам тоже, и вам тоже здоровья, чтобы ваши пальцы, ваши руки никогда не уставали делать то, что вы делаете. Спасибо, спасибо, Леня, большое спасибо вам за эту передачу. Это, спасибо, я вам скажу, вы очень делаете большое дело. Это остается на всю жизнь. Большое спасибо Шахноза, Умид, спасибо, Леня. Спасибо, спасибо, спасибочки. Я собираю, мне тоже... самым первым Яша Бараев мне позвонил, выразил свое соболезнование и всегда говорил, хоть в чем-нибудь будет нужна моя помощь. И он дал свои контакты, как говорится. Я же говорю, были все рядом. Вот все. Я сейчас, я сейчас не могу вот по именам, по фамилиям перечислить, но были очень много друзей, были все были рядом, все созванивались, поддерживали. Создавали фонд, мой сын Лазар Бараев тоже, они создавали фонды для помощи, да. Не то что помощь, отдать свой вот этот долг. Последний. Угу. Отдать свой долг последний. Ну так вот, так что я очень благодарна всем тем, кто... Я же говорю, друг познается в трудную минуту. Да. Так вот, вот так мы и самые, как говорится, Юра, я помню, я его фамилию не знаю, Юра мне звонил. Рафаэль Никталов, по-моему, вот всегда... во всем в этом. Вы знаете, там такая суета была, там так все это самое. Я всегда боялась, что не дай бог перепутают, не дай бог это самое. И ребята все дежурили прям над головой, вот, над Рустамом.
ребята дежурили во главе с Алишером Джабировым. Я же говорю, я благодарна всем, кто участвовал, всем, кто был рядом. Хаким Абаджан, пожалуйста, держите себя в руках. Я думаю, что... Помните, мы вчера с вами говорили, я вам рассказывала, что ушедшие... Вот мы что мы можем делать? Только молиться за них и только вот то, что ихние мечты воплощать, и тогда мы им как-то вот... это бальзам на нашу душу получается, вот когда мы это делаем. Вот, так что держитесь, он... пожалуйста. И я извиняюсь, что... Я, извините, что я вас перебиваю, у нас просто... Нет. Да, передача немножечко вот так быстро пробегает, а очень хотелось бы поздороваться с мамочкой и передать ей свою благодарность за такого сына, если это возможно. Если мама сможет говорить, потому что да, она хотя сидит бы, рядом, хотя бы, плачет, чтобы мы могли ей выразить, даже если она не сможет. Еще я, если можно будет, я хочу вас попросить, вот у нас здесь наша самая младшая племянница. Давайте, конечно. Я когда сказала, будет передача. Да. Я говорю, если хочешь, я говорю, можешь насчет дяди что-то сказать. Конечно. А она пошла быстренько, начертила. Типа стихотворение. Ух ты. И если вы позволите, конечно, позволим. Передам ей, и она пусть прочтет. Конечно. Шахрузочка наша поэтесса. Давайте, с удовольствием. Здравствуйте. Здравствуйте. Сладкая девочка такая. Так, сначала скажите, племянница, она чья дочка? Я дочка самой младшей дочери нашей бабушки Шахнозы. О, как интересно. Вот так. Начинай. Пожалуй, начну, да. Я на узбекском написала. Давай. Курбон уляман сизге, шарк юртнинг углана, Самаркандинг бульбуле, Рустам Самаркандидер, Америка юлдузе, ойламизнинг бошчиси, Рустам Самаркандисиз, джойингиз джаннатдадир. Шавкат исмоноси, аслида жуда хам бой, Шон шарафли, шухратли, ғайратли, шиджоатли. Аслида ісмингіз, дисмингізге мос. Хазылкаш, хушчақ-чақ инсон едингіз. Ойламызнин, олтын тойчысыз, джойингіз дженнетті бүлсін. Баракелла. Офарин. Офарин, молодец. Какая ты умничка. Продолжай в таком же духе. Хуазыр. Качали хурсаковасан. Рустам Джон. Баракелла. Спасибо тебе, что ты такая умничка. Спасибо тебе. Вам спасибо. Ты знаешь, Шахноза, я конечно, не понял, что она сказала, но, смотря на тебя, что ты плакал, у меня тоже пошли слезы. Ну, вот. Это мама, правильно? Это наша мамочка. Ассаламу алейкум, онаджан. Ассаламу алейкум, онаджан. Манна мадима чайсилар, шуна адохлаки мэджин. Боши гипсара. Махлама, онаджан. Исима, джанам, маджанам, бачам. Маму еттел, бачам. Onajon, sabr toqat, Allohim sabr toqat bersin onajon. Sizga kattakon minnatdorchiligimizni bildirmoqchi edik. Shunaqa o'g'il yetkazganingiz. Katta rahmat. Buni haqiqatda ko'rdim. Ikkinchisi ham shunday bo'ldi arasi 26 kunda. Hech qachon men siz olmasam kerak edi. Faqat noraqlama olmayin sizni. Allohim sabr toqat bersin sizga, onajon, sabr toqat bersin. Шахноз, не расстраивай, не нужно. Дай сестре. Faqat minnatdorchiligimizni bildirmoqchi edim, onajonimizga. İnşallah umurlar uzoq bo'lsin, tanijonlar sog' bo'lsin, Allohim sabr toqat. İnşallah.
Ayman, sabır toqat bersin. İnşallah. Faqat faqat minnatdorchilik uchun iltimos qildim, shu minnatdorchilikni bildirish uchun. Mayli, mayli, mayli. Alloh jonim, ish qilib sabr toqat bersin. Sabr toqat bersin. Agar qarshi bo'lmasanglar, hozir Lyonechka, здесь одна из сестёр Рустама очень-очень попросила его ихнюю любимую песню в его исполнении. Если пока мы будем с Хакимабой разговаривать, если ты сможешь найти Курбан Улам, если сможешь найти Лёнечка. А разве это не была первой песней? Нет, нет, Курбан Улам. Я думаю, что оно есть на Ютубе. Если ты сможешь найти, Лёнечка, пока мы будем общаться, очень-очень просит. Вот написала, это большая просьба, если можно будет. Я постараюсь, если будет без видео, я постараюсь. Да, я постараюсь. Да, пока. Хаким Абаджан, кипирас из Мимбуар Узурман, факат Минадорчликим Зан, Пилдермохчи и Дамонаджуан. Нет, ничего, ничего, сами знаете, сейчас состояние такое, поэтому... У нас цель была сегодня вас пригласить, потому что четверг, пайшамбли, кылып, яканды, койп кеген или учен, мана... 16-да койып келген еле үчін ниятымызы шу еді ки пайшамбылы қылып, бұтын Рустамжанны еслегелі хамасы шу бүгін еслашсын деп қыған ниятымызы еді бүгін. Рахмат, рахмат. Сланы хетшем еліңлатыш үчін масыды, Хакима Баджан. Яқшы ниятымынан қығанымызы бүгінгі дастурымызаны, фақат кенді Рустамжанны рухларыны шуат қылыш үчін, бұпырақ адам есләсін, есләші үчін қыған курсатуымызы еді. Факат яхшин ятта. Да, да, я вас понимаю. Просто сами понимаете, сейчас у нас конечно, состояние конечно. Такое, без слез никак. Конечно, конечно. И мы живем этим. Все. Больше. Боже, как говорится, значит, так было суждено. Говорят же, от судьбы не уйдешь, судьба догонит. Да, от судьбы никуда не уйдешь. А еще говорят, никуда что Бог дает ровно столько, сколько ты можешь перенести. Да. Я представляю, насколько вы сильные люди, что Бог дает такие испытания. Это если у вас, да, если рядом есть у вас такой ваш племянник Санджар? Санджар мой братишка. А, братишка, он, братишка, я извиняюсь. Да, он Санджар. Мне просто по секрету вчера сказали, что... Алло, Хакима Паджан. Да-да. Вчера я просто такой маленький секрет услышала, что Санджар, голос очень похож на Рустама. И Рустам Джоан Кушаглар на Чруали Хергоя Клэдл, что он может петь именно то, что как Рустам. Харгой, да, Санджар очень любитель его песен. Он Санджар, давай мы тебя попросим. Сейчас я передам если ему. Можно, если такая вот возможность. Здесь рядом мы сделаем. Спасибо большое. Санджарбек. Санджарбек, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Шахмат апа, яхшымсыз? Сіз яхшымысыз, уке джуаным. Шахмат апа, сіздерге рахмат апа. Сізге рахмат. Аллахым сабыр тоқат берсін сізге. Бойы хазыр етіп өткенімде хаким апамлыға етіп өттім. Фақат яқшы ниятты дастырымызаны айнан пайшамбыге туыры кеген үчін Рустам Джоаны рухларыны шуат қылыш үчін бүгінгі дастыры тәрләгені дейк. Сіләні хетшем еғлатыш үчін әмәз, уке Джоаным. Фақат яқшы ниятты бүгінгі. Енді Санджар Джоан, Санджарбек, уке Джоаным. Кетишіна қыдып қалышты ке, жүдейім сағынгамызы әлбәтті. Енді сіләні көргенді, Рустам Джоаны көргенді боғамызы қазір. Әгер илоджи бұсы, бір шингіл илоджи бұсы, әзгіні қыргойы қыбирасыз ма?
Şimdi Şahnaz Apa. Tabii. Kiçirasız deyim de. Az bu maydı benim için. Maylı, maylı, maylı. Hiç hem zorumuz var, zorumuz yok. Hiç hem uke canım. Hiç hem, hiç hem. Hapı bu miyimizi, hiç hem. Şimdi... Kamera açılıyor. Tırgı ayıklanmayın ben. Maylı, maylı uke canım. Maylı uke canım. Hiç hem, hiç hem hapı bu miyimizi. Bir sorab gördüm mayli agar da iloji bo'lmasa hech kim xafa bo'lmaydi. Shunchalik bugun jonli muloqotga chiqqaningizning o'zi biz uchun katta baxt. Katta rahmat. Sizlarga rahmat. Sizlarni muloqotga olib chiqqanimizning sababi ham bari bir Rustamjon bizani eshitgani boshqa. O'zini jigarlarini mana bunaqa muloqotda ko'rganini o'zi bir boshqa gap deb. Shuning uchun chiqqaningizning o'zi katta gap deb o'ylayman. Rahmat. Sizga rahmat, Zajarbek. Agar efirda birorta gapingiz bor bo'lsa, murojaatingiz bo'lsa, bemalol Zajarbek. Efirda nima gapim bo'ladi? Xursandman mana akaginam o'z yurtiga kelganiga. Faxrlanaman akam shunday bo'lganiga. Albatta. Boshqa hech gap nimam yo'q. Mayli ukajon. Hech qanaqa kamchiligim yo'q. Sabr toqat. Akam bor edi, Xudoga shukr edi. Ilojim yo'q qoldi. Kechirasiz, uzr opa. Yo'q, sizdan men bor uzr so'raymiz. Shahnozga, к сожалению, у нас уже подходит время к концу. Давайте прощаться. Да-да-да, сейчас два слова. Хаким АП. Позвольте вам еще раз выразить нашу благодарность, что вы согласились на сегодняшнюю передачу. И как я уже говорила, еще раз повторюсь все-таки, потому что это касается именно вашей семьи. И я считаю, так как Рустам был нашим близким другом, я считаю, что мы как одна семья, сейчас мы все вместе вспомнили нашего друга в такой день, во-первых, и то, что день рождения у него было, потому что сегодня четверг, и сегодня он действительно сидит и радуется, как говорится, записывает, кто сегодня пришел, его вспоминает. Кто записывает, он пришел, она пришла. И в этом списке сейчас такой большой-большой список получился. Я очень рада этому все-таки. Что Шахнозочка, передача была полна сюрпризов. И у меня к вам тоже сюрприз. Да? Вы хотели, Рустам, песню хоть кто-то, хоть столечко спел. И я вас познакомлю с Давроновым. Давроном Рустамовичем. Это Рустама сын. И он тоже сейчас получает музыкальное образование. Ух ты! Ой, сейчас, по мере возможности, он что-то вам споет. Спасибо вам большое. Это будет сюрприз. Действительно будет сюрприз. Спасибо. Это вам спасибо. Здравствуйте. Здравствуй, красавчик какой. Вау. Здравствуй. Я Давронов Даврон Рустамович, родился в 2004 году. Ой, сладкий. Я спою вам. Спасибо, Джоном. Легендарную песню своего отца. Ага. Бошлемис тогда. Шахнозочка, можно мы сделаем так? Я не хочу перебивать. Давайте мы попрощаемся, и вот эта его песня будет в конце. Можно? Ну, у нас есть еще одно видео, потом им закончим, да? Я не думаю, что мы успеем видео поставить, Шахнозочка. У меня другая передача. Так что вот давай лучше попрощаемся, и чтобы он спел, и это будет красиво. Хорошо, дай тогда мы все попрощаемся. Джоаном Болям, еще на минуточку тогда ты нам дашь, Хаким АПГ, микрофончик. Мы тогда сейчас попрощаемся, а ты в завершении нам споешь, хорошо? Это же Хазар, Хаким АПГ. Хаким АПА. Спой, потом завершим. Хаким АПА. Да, мы просто хотим сначала попрощаться. Да, мы хотим сначала с вами попрощаться, а потом уже он в завершении его песни мы закончим. Хорошо? Хаким АПАДЖОН, еще раз примите нашу искреннюю благодарность вам. Спасибо, это я благодарна вам. Да, что у вас такой брат, которому вы всему миру подарили. Огромная благодарность вашей мамочке, которая подарила такого сына всему миру, который
остался в сердцах всех-всех-всех его почитателей. И я знаю, что искусство и голос Рустама будет жить, он остался на века. Я тоже благодарна вам, что вы нам дали такую возможность. Я тоже хочу поблагодарить всех, всех любителей, всех его друзей, всех, кто его знал, всех поблагодарить за то, что они были в его жизни. И я хочу, чтобы только одно, чтобы моего брата вспоминали только хорошим словом. Аминь. Я знаю, что он будет очень долго. Вот наше поколение, еще сколько поколений с его голосом, его песни, он будет с нами вечно жить. Иншаллах. Тоже от нашей семьи. Тоже мы все вам благодарны. Спасибо. Спасибо вам огромное. Как говорится, успехов в вашей в дальнейшей работе, чтобы у вас всегда эфир шел как по маслу, как говорится. Спасибо большое. Спасибо вам огромное. Спасибо. И передаю Даврону. Умит, да. Умит. Умитчан, сабхарлашвали. Обожан. Sağ bo'ling, salomat bo'ling. Bizani chuqur ta'ziyamizni qabul qilasiz. Ilohim umrlari uzoq bo'lsa, onajonimizni ham, sizni ham, barcha o'sha yaqinlarimizni kattakon rahmat vaqtingizni ayamaganlaringiz uchun ko'rishguncha deb qolamiz. Rahmat. Jonchika, ты тоже попрощаешься, да, сразу? Да, если можно, да, вот я один хороший стишок хотел бы почитать, такой короткий, специально для Рустама. Песнями увенчан, как цветами, строк его вкушаем благодать. Наши папы, бабушки и мамы брали его песню и в кровать. Открываю телефон прекрасный, в поле, в доме, в школе и в лесу, песен его радужные сказки я сквозь жизнь, как праздник пронесу. Браво, браво. Дорогие наши слушатели, азиз юрдошларымызы, азиз дослы, мин бар узурымызы, сілі үчін бүгінгі курсатуымызы хам рус тілді, хам өзбек тілді болды. Бұны сабабы бейджіз емес, чүнкі Рустам жанны яхшы көрген инсанлы, көп милләтлі, түрлі милләтлі инсанлы еді. Шын үчін бүгінгі курсатуымызы iki тілді болды. Ва азизлер, hammilani nomilidan bugun Rustamjonni oilasiga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Farzandlariga, opajonlariga, onajonlariga ta'ziyalarimizni qabul etgaysizlar va Rustamjon hammamizni yuragimizda abadiy qolgan bu oxirgi ko'rsatuv emas. Albatta, oldinda yana filmlar yaratamiz, yana ko'p-ko'p ko'rsatuvlar qilamiz, birgalashib eslaymiz. Endi esa navbatni Rustamjonni o'g'illariga bermoqchimiz. Rustamjonni o'g'illari dasturimiz yakunida. Shu chiroyli yigitcha bizga Rustamjonni sevimli eng aziz qo'shiqlaridan biri Qurbon o'lamni hirgoya qilib bermoqchilar. Marhamat, bolajon, mikrofon sizga. Kelkilay mohir qon Sininga qurbon olam Halqayi zulfi parishoninga qurbon olam Yor sana qurbon olam Yor sana qurbon olam Chashmi masnula bu xandoninga qurbon olam Oftobi ro'yi tavoninga qurbon olam Qadi shamshodim hilamoninga qurbon olam Yor sana qurbon olam Yor sana qurbon olam Yetadimi? Rahmat. Rahmat bolajon, rahmat. Kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Minnatdorchiligimiz. Yaxshilikda ko'rishaylik. Bundan buyog'iga faqat yaxshilik bo'lsin. Mayli, siz ham sog' bo'ling, salomat bo'ling. Spasibo. Bizlar ham endi katta artist bo'lib ketsak, siz to'y qilsangiz, bizga borib xizmat qilamiz. Inshaalloh, inshaalloh. Inshaalloh. Rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bundan buyog'iga faqat yaxshilik ko'ringlar. Orqada qolib ketsin hammasi. Rahmat. Rahmat. Shahnoz, ya?
Я просто не понял. Алло. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, шахмуза, паяхшмисыз. Рахмат. Рахмат, ман, сіз адалиши буламан, манам Рустам акен, ин кичкин уколар буламан. Акегинам, исла бу курсатуу, намахыганыз үшін кота рахмат сізлаге. Сізге, рахмат. Постоянно бізда юрайбізді яшейділі. Хамиша юрайбізді, акегинам. Хамалыйзге рахмат, ислегенлиз үчүн. Спасибо, я слышу, да, спасибо. Спасибо всем. Спасибо вам, терпение, терпение, смирение, и, как говорится, чтобы дальше были только хорошие дни. Шу алдиздеги бир эти янлары, фарзантларны, факат тойларны курин. Спасибо вам огромное. Алай вам бит тогодом вообще, дальше вирай. Ким ашлейт мохчилы? Каны, подожди, Ленечка, ким ашлейт бирай дватлы? Я не могу ашлейтарсы. Койнымдан айрылым, балам кетіпті дума. Холымдан үшіп, кәптарым кетіпті дума. Она, Джон, сізге... Сіз хабарыны еткес, чықмасан, Джоным дума. Умрлар узоб болсын. Сіләні бақтейлігі умрлар узоб болсын. Таны жоғалар сау болсын. Сақ саламат болейлі. Ленечка, тебе тоже огромная благодарность, что ты всех нас соединил сегодня и в организации этой передачи. Спасибо огромное. Нет проблем, я просто рад. И вот в заключение вот эта песня «Курбан улам». Давайте послушаем. Всем спасибо хорошего большое. Дня. Спасибо, что у Рустама спасибо, такие Ленечка. Родители, братья, сестры Ленечка. И дети. Спасибо. Леня, огромное спасибо вам. Я всегда только рад. Дай Бог вам здоровья. Угу. Дай Бог вам здоровья. Рахмат. Здесь дуэт идет с Авром Талмасовым. Thank you.